Хочу для початку сказати, що всі ми знаємо, де ми знаходимося, де ми працюємо. Ми працюємо в компанії «Епіцентр-К», яка на даний момент є беззаперечним лідером на ринку торгівлі будівельно-господарськими товарами. Це лідерство далося звичайно нелегко. Це лідерство далося завдяки сумлінній і професійній праці великого колективу, який на даний час складає вже більше 25 тисяч чоловік. Всі ми знаємо, які принципи панують в наших колективах. Це принципи взаємодопомоги, взаємопідтримки, принципи згуртованості. Всі ми знаємо, що ми завжди готові підставити плече один на одному, ми завжди готові допомогти, коли комусь важко. Ми завжди готові когось навчити. І ці принципи і створили те, що є зараз. Тому ті принципи, які панують у нас, вони зробили нас уже не просто колективом, а зробили своєрідним рухом. Рухом за ті принципи справедливості, порядності і організованості, які вже, я вже сказав, що панують в нашому колективі. Тому є пропозиція вийти за межі, скажімо, наших гіпермаркетів і зробити таким чином, щоб наші представники були і в різних органах влади, які могли нас згідно представити, захистити наші інтереси. Тому наш, скажімо, колектив вже перетворився в своєрідний рух, рух за ті принципи. І є пропозиція від цього руху висунути гідних людей, які змогли б представити нагідно наш колектив, нашу компанію, наші ідеї і принципи за межами нашого гіпермаркету. Тому що здесь проходить, мабуть, значительна частина життя кожного з вас. А сьогодні кожен із вас і ми всі маємо честь присутствувати на великому, серйозному історичному моменті. Нам пора прийти в Київ. нам пора иметь достойного человека в Киев Совете. Дорогие друзья, мы сегодня не просто должны сделать, ну скажем так, дать поручение Владимиру Валентиновичу Гончарову. Не просто. Мы сегодня должны каждый взять ответственность на себя. Потому что Владимир Валентинович это лицо нашей компании, которое выходит в абсолютно нехарактерную для себя плоскость. Но так нужно. Потому что в Киев Раду должны прийти достойные люди. В ответственности, в порядочности, в прогрессивности Владимира Валентиновича Гончарова, я думаю, сомнений здесь конкретно нету ни у кого. Но сегодня мы делаем конкретный жесткий вход в Киев Раду вместе с Владимиром Валентиновичем Гончаровым. Я думаю, что, наверное, сейчас самое время аплодисментами просто показать Владимиру Валентиновичу свою поддержку. Поддержку. Иди, Владимир Валентинович Гончаров, туда. И пристань нас достойно. Доброго дня, шановні колеги. Мені випала сьогодні велика честь виступити на цій сцені від імені колективу нашого маркету. Основне питання, яке сьогодні розглядається, це питання те, що наш регіональний директор Гончаров Володимир Валентинович балотується в міську раду. Хочу сказати те, що поспілкувавшись своїми співробітниками, поспілкувавшись своїми друзями, всі, хто його дуже чудово знає, всі, хто з ним працював, всі однозначно сказали. Володимир. Валентинович, ми за вас. Ми хочемо бачити вас в Киевраде. Раді. Ми будемо за вас. Голосувати. Ми хочемо вас там бачити. Е, також хочу сказати, що пропрацювавши вже в епіцентрі більше вісьми років разом з Володимиром Валентиновичем. Е, я не, одно, не один раз підходив до нього з різними колективними питаннями, з різними колективними е, проханнями, з різними колективними е, якимись зауваженнями, на що він ніколи в своєму житті не сказав Ні, в мене немає часу, я не буду відповідати. Я зайнятий. Він завжди вислухав, завжди доцільно віднісся до цих. І коректно питань, і робив з цього висновки, завжди допомагав. Для прикладу, хочу сказати, що Володимир Валентинович допоміг працівникам, які бажали займатися спортом за кошти маркету, за власні кошти нашого епіцентру, щоб працівники займалися, ходили в спортклуби. Також хочу сказати. Що впевнений на 101% в тому, що будучи у міській раді, посівши там місце депутата, Володимир Валентинович на всі 100% віднесеться з розумінням до тих ситуацій, до тих проблем, які виникли в Києві, і зробить все по максимуму для того, щоб народ, щоб люди міста Києва і саме Київ, саме місто процвітали і жили щасливо. А на кінець хочу побажати вчора Володимиру Валентиновичу успіхів, перемоги, і ми за вас, Володимир Валентинович, удачі. вам На самом деле, то, что есть те результаты, о которых говорил Вадим Николаевич и Андрей Васильевич, это в первую очередь командная работа. Это работа вас, это работа всех людей, которые в этом задействованы. Это наш общий успех. Те же принципы, те же самые принципы, которые построены в этом гипермаркете и в нашей системе, в нашей компании, я проповедовать собираюсь и дальше. Именно тот успех, который достигнут этим гипермаркетом и всей нашей компанией, я бы хотел, чтобы был достигнут и нашим городом, и нашей страной. Это не пустые слова, это действительно та цель, к которой я иду. И, безусловно, я благодарен вам за доверие. Безусловно, я понимаю ту ответственность, которую я на себя беру. Я выполняю это поручение и выполняя доверие общественного движения, буду им разом, я иду в депутаты Киеврады. Политика настолько ворвалась в нашу жизнь, настолько она нам близка, что стоять в стороне, ну нет никакой возможности. И Но... это вы чувствуете, и я это также самочувствую. И это моя обязанность, и тот долг, который я должен выполнить. Знаете, та пропасть, которая появилась между гражданами и властью, она очевидна. И причина этой пропасти, то, что нет той взаимодействия между властью, гражданами, и нету тех частей, которые должны работать. А это Киевский совет, это районные советы. Я бы об этом хотел отдельно сказать. Одной из задач своей я вижу восстановление деятельности районных советов. Каждый из нас хочет пить хорошую воду, и это необходимо. Каждый хочет дышать хорошим свежим воздухом, и это необходимо. Каждый хочет быть в курсе происходящего, и очень важно влиять на все происходящее. Это определяющий и важный фактор. Одной из задач, о которой мы говорили с нашим штабом, будет это устройство, обустройство биветов с артезианской водой. Мы с вами должны это восстановить силами волонтеров, своими силами. И я вижу в этом свою обязанность. Мы должны восстановить в Киеве каштаны и насадить их, чтобы город дышал. Кроме этого, у нас прекрасно есть озера, которые здесь расположены. Сребный кил, жандарка. Во что они превратились? Те, кто постарше, помнят, что туда можно было пойти поплавать, позагорать, отдохнуть. Что сейчас произошло? Мы должны очистить эти прекрасные озера, где мы сможем отдыхать, наслаждаться комфортом отдыха после тяжелой работы. А работа у нас у вас огромная и тяжелая, и мы ее качественно и классно делаем. Я планирую в Киевраде представлять не какие-то узкие интересы, а интересы каждого жителя округа, каждого жителя Дарницы, каждого представителя нашего общественного движения будуем разом. и разом. Это тот принцип, который дает жизнь, который дает развитие. Опять же, каждый житель должен влиять на процессы происходящие. Я бы хотел, чтобы как минимум в Дарнице и точно в рамках нашего округа существовало периодическое издание, в котором каждый из вас мог бы сказать те проблемы, которые вас волнуют. Каждый мог бы повлиять на решение этих проблем. И пойдем дальше. Должен быть интернет-форум, где каждый из вас может зайти и сказать свою точку зрения, и быть услышанным, и быть вовлеченным в реализацию этих проектов. И Пойдем дальше. Интернет, телевидение. Это не есть что-то невозможное, это не что-то заоблачное. Каждый из вас должен влиять на процессы, происходящие в нашем городе, в Дарнице и на вашей территории, в которой вы проживаете. Это нормально. И я буду с уверенностью продвигать эти идеи и реализовывать их.